Одно из самых главных правил при использовании CPAP-аппарата – это заливать в увлажнитель только дистиллированную воду. Фильтрованная вода, вода из-под крана, кипяченая вода, они не подходят, потому что все эти виды жидкости оставляют накипь внутри увлажнителя. В случае появления накипи внутри увлажнителя снижается срок службы аппарата и снижается вероятность его ремонта по гарантии.